Всем привет, с вами я, Вика, и сегодня мы будем готовить вкусный кекс в, в микроволновке. И давайте приступим. Что это я заболталась что-то. Так, что нам понадобится? Нам понадобится емкость, чайная ложка, такая ложка, вкусодобавитель, это печенька у меня. Вы можете взять все что угодно. Потом одно яйцо, сахар, сливки или молоко, в моем случае это сливки, мука любая и какао, это самое главное. Ну что ж, приступим. Для начала надо положить 2 ложки, смотри, если у вас большая емкость, вам надо 3 ложки муки, а если маленькая емкость, в моем случае, надо 2 ложки муки. Раз. И 2. Я положила. Теперь открываем какао. Сейчас, держите. Все, я открыла какао. И насыпаю 3 ложки какао. Раз, 2 и 3. Тщательно это все перемешаю. Получается такая грязная мука. Чтобы не было ни отдельно какао, ни отдельно этого. Все, вот и все. Я перемешала. Теперь добавляем немного. Так, теперь мы добавляем сахарку. 2 ложки. Ну, смотри, как у вас. Так, раз и 2. Опять перемешиваем. Перемешалось. И я добавлю немножко соли. Все. Можно еще там соды добавить. Все такое. Все, теперь самое... Так, я напрокачивала. Теперь надо добавить молока. Берем и надо добавить его совсем. Да, вот так, да. Вот такое вот молоко. Потом, когда мы добавим это вот, но сначала надо перемешать все. Тщательно перемешать. Я к вам вернусь, когда я все это перемешаю. Я все перемешала, и у меня получился вот такой вот вкусный тесто. Такой тесто. Дайте я попробую. Это вкуснятина. Так, теперь надо добавить яйцо, а потом надо добавить печеньку. Добавляю яйцо. Сейчас добавлю. Я добавлю яйцо, а потом все перемешаю и вернусь к вам. Угу. Так, я уже разбила, но я добавила пол-ложки муки, потому что получилось как-то очень странно. Я все это перемешаю делом и к вам вернусь. Простите, что я перевернута. Сейчас я это верну. Все. Значит, сейчас я все перемешаю и вернусь к вам. Угу. Все, у меня получилась вот такая вот масса. И теперь надо поломать печенье. Сейчас я поломаю, а вы пока... Даже... Я поломала печенье. У меня это видишь как-то вот так. Честно, похоже на что-то такое неприятное. Я очень коричневая, потому что в туалете. Короче, сейчас мы это все дело перемешали. И что? Все? Мы это все сделали. Теперь надо это все поставить на 3 минуты. Сейчас я его очищу. Это вкусно. Так.
Ставим вот эту вот нашу стряпню в микроволновку. Я ее закрою на всякие пожарные. Во. И ставим на раз, на минуту. Где он? Минуты. Раз у нас уже было. 2 и 3. Все. И ждем 3 минуты. Я к вам вернусь через 3 минуты. Да, кстати, я хотела сказать. Что я хотела сказать? Я хотела сказать, у нас сейчас будет, на моем канале проходит конкурс. Конкурс будет такой. Подпишись на канал, поставь лайк и скиньте свои телефоны. Скиньте свои телефоны в комментариях. И кто победил, кто мне попадется первым на глаз, я позвоню ему. Да. И расскажу победителей в следующем видео. Поэтому сейчас у нас доделается. У нас осталось 1 минута 50 секунд. И о чем мы еще поговорим? Напишите, какие сейчас... Ну ладно. Эх, красота, красотенька. Вот. Небо голубое, а сейчас голубь врезался в дом. Печалька. Вот. И там идет девочка. Кто видит, тот ставит лайк. Эх, как весело у нас тут живется. Эх, как весело, эх, как весело. Эх, как весело у нас тут живется. У нас осталось столько время. Ну ладно, я к вам вернусь, когда все это дело проделается. Что там у нас получается? Получается у нас там вкуснятина, хотя я нифига не вижу. Логика. Кстати, скиньте свои фотки, что получилось у вас. Какой кекс получился у вас. Скиньте их в комментариях. Я обязательно посмотрю, прочитаю и что сказать? И отвечу. Да, отвечу. Так, кстати, у нас осталось 20 секунд. И о чем мне вам сказать, люди? Тут записывается, да, записывается. Что мне вам сказать? Не знаю, что мне вам сказать. Я просто затягиваю видео, потому что мне скучно. Запипикала, ей. Так. Ай, шарится. Ай. Ауч. Ауч, блин. Вот это поворот. И у нас получилось вот это вот. Не очень такой красивый, конечно, кексик получился. Но посмотрите. Так, давайте я сейчас попробую. Это вкусно. Я вам отвечаю, это очень вкусно. Попробуйте. Не пожалейте, поверьте. Ладно, всем пока, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Пока-пока. Удачи.